Привет, костер. Хоть я не босс здесь, но поздравить вас мне с наступающим очень хочется. Знаете, 2017 был насыщенным на всякие противные штуки, но не вы. Мы их пережили и готовы нырнуть новый 2017 год. Чем я вас и поздравляю. И хочется нажелать вам всякого, чтобы вы радовались и не ошмяшивались, а то чё вы. В первую очередь, счастья, здоровья, радости и успеха вам, пожалуйста. Обратите на это внимание, хорошо? Оставайтесь такие же, какие вы есть. И желаю каждому из вас стать на свой путь, а тем, кто уже на него встал, идти по нему без всяких проблем. Желаю, чтобы было поменьше конфликтов и побольше клёвого общения. И выводите все токсины и шлаки из своего организма уже, пожалуйста. Вот. Чтобы конфа была не пип, и чтобы нефагов было побольше. Ну и чтобы все мечты ваши исполнились. И в чё? Это был Пашка. Peace.